Добрый день! Сегодня мы с вами рассмотрим, как создать простую область видимости с использованием C++. Ссылка на предыдущее видео по созданию такой области с использованием блюпринтов будет в описании. Запускаем редактор. Создаем проект, используя шаблон setPerson. Тип проекта выбираем C++. Проект называем Simple Vision Area CPP. И нажимаем кнопку «Создать проект». Переходим в папку C++, Simple Vision Area. Выбираем класс Simple Vision Area CPP Character и создаем производный C++ класс. Давайте назовем его MyCharacter. Как видите, сейчас у нас здесь достаточно пусто. Давайте вернемся в редактор. Создадим папочку MyContent. Папочку BP. И создадим новый blueprint. С помощью CPP класса MyCharacter. Как видите, здесь сейчас нету персонажа. Давайте добавим Skeletal Mesh. Переместим его, повернем и добавим анимацию. Давайте удалим дефолтного персонажа. И сделаем так, чтобы при запуске игра выбирала нашего нового персонажа. Для этого выберем Player 0 во вкладке Autopossess Player. Как видите, все работает. Давайте теперь сделаем так, чтобы Skeletal Mesh и анимация выставлялись по умолчанию в коде. Для этого создаем конструктор класса. Создаем новую переменную CharacterMesh и присваиваем ей результат работы метода getMesh, унаследованного от класса Character. Сейчас нам нужно добавить header, содержащий Skeletal Mesh компонент. Дальше используем конструктор helpers. Также подключаем еще один header. А сюда мы должны передать путь до Skeletal Mesh. Путь этот можно получить, например, из блюпринта, нажав на лупу. Как видите, сейчас в контент-браузере выделен нужный нам объект. Нажимаем на него правой кнопкой и выбираем Copy Reference. Вставляем полученный путь. Проверяем,
удалось ли найти объект. И в случае, если удалось, устанавливаем его. Теперь перемещаем персонажа и разворачиваем. Дальше нам нужно найти Anim Instance, который отвечает за анимацию. Для этого переходим опять в Blueprint и нажимаем лупу. Копируем ссылку, вставляем ее. И так как в этот раз мы ищем класс, а не объект, то в конце надо дописать подчеркивание C большое. После этого проверяем, удалось ли найти нужный объект. И в случае, если удалось, применяем анимацию. Давайте перейдем в Blueprint, сбросим настройки, чтобы разница была заметна. И теперь соберем наш проект. Переходим в Blueprint. Как видите, сразу ничего не отобразилось. Но на самом деле, если нажать Reset to Default, мы уже увидим наш манекен. А анимация, как вы видите, тоже подключилась. То есть сейчас у нас все работает. Дальше давайте добавим новые переменные. Это будет переменная Vision Area SMC типа Static Mesh Component, в которую мы поместим плоскость. И Vision Area Material. Материал, который будем применять к нашей плоскости. Давайте перейдем в CPP файл. Установим для нашей переменной дефолтное значение. Присоединим ее к рутовому компоненту. Передвинем в нужное положение. И отключим коллизии. Дальше воспользуемся конструктор helper для того, чтобы найти плоскость. Давайте перейдем в редактор. Выберем плоскость. И скопируем ссылочку. Опять же, проверяем, удалось ли найти объект.
И в случае, если удалось, устанавливаем его. Дальше устанавливаем дефолтный материал для нашей перемены VisionAreaMaterial. И прежде чем воспользоваться конструкт helper'ом, где мы укажем путь до материала, давайте этот материал создадим. Как видите, мы не удалили плоскость. Так. Переходим в папочку My Content, создаем папочку Materials, создаем новый материал под названием Vision Area. Blend Mode ставим Translucent. Зададим параметр Base Color. Создаем круг. Создаем еще один круг. И вычитаем один из другого. Как видите, у нас получилось кольцо. Так, так. Теперь создадим сектор. Создаем параметр Half Angle. Делим его на 180. Для того, чтобы задавать угол в градусах. В случае, если А больше Б, значение будет 0. А если А меньше Б, то единица. Давайте повернем этот сектор так, чтобы он был расположен симметрично относительно горизонтали. Как видите, материал готов. Сохраняем изменения и копируем ссылку. Давайте вставим сюда путь до нашего материала.
проверяем, удалось ли найти материал, и если удалось, то применяем его. Давайте соберем проект. Включаем отображение унаследованных переменных. Как видите, Vision Area Static Mesh компонент у нас появился. И Vision Area Material тоже установлен. Но поскольку мы его не применяли к данной плоскости, то здесь ничего сейчас нету. Давайте создадим Material Instance. Для того, чтобы у нас была возможность регулировать размеры области видимости. Нужно подключить еще один хедер. Теперь применим наш материал к Vision Area. Собираем проект. Ничего не происходит. Давайте попробуем поменять родителя. Нет, по-прежнему ничего не поменялось. Давайте попробуем установить Vision Area Material. Посмотрим, изменится ли что-нибудь в этот раз. Ладно, закроем. Ну вот. Как видите, иногда достаточно сложно добиться того, чтобы blueprint, унаследованный от C++ класса, работал как положено. В принципе, помогает часто изменение родителя, иногда помогает перезагрузка, а иногда бывает, что помогает только удаление данного блюпринта и создание нового на основе нашего C++ класса. Итак, материал применился, но если мы с вами поменяем здесь материал, то эти изменения никак не отразятся на нашей плоскости. Если помните, то в видео по созданию простой области видимости с использованием блюпринтов мы все действия делали в Construction Script. И все наши изменения сразу же отображались во viewport. Для того, чтобы добиться такого эффекта в C++, мы будем использовать функцию под названием onConstruction.
теперь, если мы перенесем данный код внутри этой функции и пересоберем проект, изменения материала должны сразу отображаться на плоскости. Итак, как видите, к плоскости применился установленный здесь материал. Меняем материал, происходит изменение. Отлично. Следующим шагом будет добавить переменные, отвечающие за размеры области видимости. Это будет половинный угол, внешний радиус, внутренний радиус, и еще нам нужно добавить цвет. Для того, чтобы эти переменные могли влиять на размер области, нам нужно связать их с параметрами материала. Как видите, здесь мы задаем вектор параметр value, а здесь и здесь скалярные параметры, которые у нас были созданы в материале. Пересобираем проект. Так. Смотрите, пока никак не влияет. Давайте проверим, что здесь у нас все задано правильно. Конечно. Забыли поменять материал на Dynamic Material Instance. И давайте сразу, раз уж мы вернулись сюда, добавим две строчки, отвечающие за масштабирование нашей плоскости. То есть теперь параметр External Radius будет тоже влиять на область видимости. Пересобираем проект. Как видите, угол меняется, внешний радиус меняется, внутренний меняется, и цвет тоже меняется. Так, поскольку мы меняли родителя, то здесь настройки сбросились. Опять устанавливаем Player 0, запускаем. Как видите, область видимости работает. Давайте добавим возможность использовать Decal Material. Для этого перейдем в папочку Materials, скопируем наш материал, назовем его Vision Area Decal, поменяем Material Domain и сохраним изменения. Для того, чтобы использовать Decal Material, нам нужно добавить еще две переменные. Это переменная Vision Area DC типа Decal компонент и переменная Visual Area Decal Material типа Material. Давайте добавим еще один хедер в C-файл. Создаем дефолтный Decal компонент.
Прикрепляем его к рутовому компоненту и разворачиваем. По аналогии с Vision Area Material создаем Vision Area Decal Material. Точно так же создаем дефолтный материал. Проверяем, удалось ли найти Decal Material, и если удалось, применяем его. Теперь давайте добавим еще одну переменную, которая будет отвечать за то, какой тип области использовать. Это будет логическая переменная useDecal. Соответственно, если переменная useDecal равняется true, то мы скрываем static mesh компонент Vision Area. Так, давайте, наверное, добавим сюда заголовок. Если useDecal равняется true, то мы показываем decal компонент. Смотрите, тут все аналогично предыдущему. Масштабируем плоскость, ну, в данном случае decal компонент. Связываем параметры и устанавливаем видимость. Давайте соберем проект. И посмотрим, что получилось. Так, переменная добавилась. Здесь, поскольку некуда проецировать, мы не видим Decal Material. Давайте тогда сразу же перейдем на сцену и посмотрим уже здесь. Категория Vision Area. Включаем useDecal. Как вы можете видеть, угол видимости работает, дальность работает, внутренний радиус работает, цвет также меняется. А на сегодня это все. Ставьте лайк, если видео понравилось, подписывайтесь на канал. До встречи в следующем видео.